Я никогда не видел НЛО. Нет, это все было, это все реально. Это кто такой здесь недельный пришел? Юрка, молодец. Пожалуйста, ну не надо, ну не обязательно. Как вы находите людей на программу? Меня интересует. Коллеги, соотечественники, друзья, я бы даже сказал, дружки. Сегодня мне трудно подобрать слова, потому что я не часто веду подобные мероприятия. Но мы должны понимать, что в жизни каждого из нас наступает момент, когда мы должны сказать «до свидания», мы должны сказать «прощай». И сегодня мы скажем «прощай» фразе «хайпанем немножко». Я прошу начинать прощание. Давай, Сережа. Я не могу, Чесноков. Давай, Сережа. Будь мужиком. Станет легче, давай. Я еще батя. На Кубе Молодые служил. люди. Я... Имейте совесть, мы страдаем здесь вообще-то. Давай. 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 Начинаем! Для тех, кто до сих пор по каким-то причинам не понял, кто у нас в гостях, я представлю и познакомлю вас еще разок. Молодой стендапер Михаил Шац. Миша, Привет, здрасте, здрасте. слава богу, ты пришел. Прекрасно. Я Начало безумно, какое. жутко рада и счастлива, правда. Я отписалась человеку во все средства связи, в частности, Facebook. Нет, ты не писала мне, не бросала записки под дверь. Жутко переживал. Не писала мелом там на подъезде, ничего не было. Да? Ну просто сейчас так не делают. Пара сообщений в Фейсбуке и все, не более того. Ну ладно, я впредь буду Да, давай. со всех сторон заходить. Давай. Мелом вот это. Миша, выходи. Да. Ребят, продолжу представление. Маг, чародей, волшебник. Но проверять я это, конечно, не буду. Сергей Дружко. Сережа! Наконец-то я вытащила тебя. Это да, это тебе удалось. Да. Таки не прошло и года, это называется. Да. Я серьезно. Передача существует чуть меньше года, но я уже несколько лет, по-моему, заманиваю сюда Сергея Дружко. Наконец-то мне это удалось. Ну и наш третий гость. Знаете, у нас был шоу Данила Поперечный, ну если вдруг для кого-то это фамилия. Ну это его дешевая версия. Не-не. К этому все ведется. Это дорогая версия. Я расскажу, к чему ведется. Дело в том, что Данила нам сказал, я вам рекомендую пригласить сюда Юру Музыченко. Пусть он вас здесь все заблюет. Юра Музыченко, мы его позвали. Именно поэтому меня посадили среди двух моих кумиров. Да. Блевать я буду сюда оливье, а сюда селедкой под шубой. Хорошо. Все стало. Или подождите, или у вас есть шанс поменяться. Можно выбирать. Или крабовый салат. Ну давай тартар хотя бы, ты возьмешь какой-нибудь? Ну, это можно. это Давай слишком мы тебя можно. возьмем, окей? Юр, мы жутко рады, что ты пришел. Правда, спасибо. О, большое. спасибо, дай пятерку. Пау!
видели, Ребята, как мы жутко рады, молодые что вы к нам поступают с пришли. девчонками? И прежде чем мы вот начнем с вами выпивать, нам надо, чтобы у нас было что выпивать, верно? По-моему, такая логика. Наш сегодняшний коктейльмейстер Максим Усатов, ой, Максим Широков. Так точно, с тропическим настроением. Так, это вот сначала для Сергея, да, потому что вот просили передать вот именно вот таким образом. О, боже, почему? Это для вас, дорогой друг. Это профессиональное, там оттуда. Виски американский для вас. Да. Милый друг. Самый неприкольный. За встречу, ребята, спасибо, что пришли. Зынь! Да, Юрий, пожалуйста. У меня вопрос. Давайте. Почему мне дали просто сок со льдом? Тебе мало алкоголя, Юр? Да, Макс, неси все, что есть. спасибо. Мне кажется, это будет недолгая передача. Да, есть ощущение. Где ты напился, Юр? В какой момент это произошло? В Москве. С рождения? Ну, перестань. Ну, так не надо говорить. Почему так произошло? Где? Все Что? очень просто. Я очень душевный человек. Так, Так. это всегда И проблема скромный, большая, я судя по знаю. всему. Когда Михаил Шац говорит так, я просто хочу расплакаться. Ну, поплачь. Ну, что ты? Ну, потом. Давай. Миш, Мы тем временем, Миш, тут суть до дела, мужчины разбираются в отношениях. да все очень просто. Все очень просто. Слушай нас. Я живу моментом. Вот если сейчас хорошо, вот сейчас, вот нам же хорошо сейчас, то гори оно огнем все, что будет дальше. То есть на поезд я могу опоздать. Но это будет завтра. Это потом я буду разбираться, почему я опоздал. Хорошо. Но сейчас-то хорошо. Расскажи, Сереж, где ты, откуда ты приехал, где ты был, чем Совсем ты недавно я был в Санкт-Петербурге. Мы всей семьей туда поехали. У нас была сложная задача посетить Дом. родных и близких и дом. В том числе отпраздновать день рождения моего старшего сына, отпраздновать мой день рождения. Что там? Отпраздновать встречу с друзьями. Вам удалось отпраздновать? Да, мы только и делали. Мы там были 1,5 недели. Мы только и делали, что каждый день праздновали. Это Санкт-Петербург. Конечно, это город радости и веселья. Праздновать? Ну вот. Там, конечно, там просто нельзя ни дня без. Там сама погода, как бы говорит, займи, но выпей. Поэтому мы этим, собственно говоря, и занимались. На самом деле, когда мы пришли сюда, Юра за несколько бокалов до, он боялся заходить в гримерку, потому что там был Михаил Шац. Я не пойду, я фанат, вы чего, я не пойду, сказал он. Мы тоже все обалдели от того, что Нет, мы это не настолько говори. фанаты и Да поклонники. не говорил я так, чё они? Вообще! А вы пришли, и теперь уже можно с вами даже общаться на «ты». Я очень сильно рада этому, счастлива, и, правда, немножечко стесняюсь, робею, но я очень... Ты не стесняйся, выпей Выпить просто, да. еще Выпей больше. лучше. Потому Ну, короче. что мы все должны дойти до какого-то уровня, на котором... Нас который угоняют, находится, я нас который угоняю. задает нам Юра. Поэтому, давайте как-то стремиться к этому. Я прекрасно живу сейчас, получаю огромное удовольствие от жизни. И я занимаюсь стендапом сейчас. 20 декабря, Я старичок. Приду. Только ты придешь, больше мне никто не нужен. Будет довольно. Клянусь тебе, да. 20 декабря в ДК Ленсовет у нас будет большой секунду, стендап. пожалуйста. Мам, ты слышала? Он меня пригласил. Мама, и сделайте так, чтобы 20 декабря он был в форме, я прошу вас. Да, так вот, 20 Это уже к жене декабря, вопрос. 20 декабря в ДК Ленсовета в Питере большой концерт, такой важный для нас. Вместе с Антоном Борисовым мы делаем большой стендап. Большой зал, там 1500 человек. Это, конечно, не Данила А вы Поперечный. сделайте инстасторис. Мы все всё клик-клаком, сделаем. мы все Все, порепостим. сделаем инстасторис. Все. Я знаю даже, что это И всё, такое. и людей Я соберем. еще знаю такое выражение, как swipe up, старичок. На секундочку. Опа! Получил. Тогда старичок. Да. Свайп ап. Забудь навсегда, просто свайп. Окей. Все, Дай красава. 5. Видишь, как мы быстро двигаемся в постижении интернета? Вот это Да. я понимаю. Unit 1, Lesson 2. Интернетоведение продолжается. Repeat, ребят. please. Ну, здравствуй, мой дорогой внимательный зритель. Наверняка мимо твоего зоркого глаза не проскользнула новинка нашего бара. Это виски Диорс. Особенность этого виски – это его мягкий вкус, который он приобретает благодаря двойной выдержке. Наверняка вы не упустили другую нашу новинку. Это премию «Дважды лучше».
В рамках этой премии гости, которые были у нас в шоу, рассказывали истории, в которых им приходилось стараться дважды. Вам, кстати, тоже приходилось стараться дважды. Помимо участия в премии, вы еще и определяли победителя. Прежде чем объявить, чью историю вы признали лучшей, давайте вспомним, как это было. И потом меня приглашают вдруг выступать в Австралии. И пересдал экзамен и снова поступил. Я пел оперу сначала в ДК «Капотня», а потом пел вот в замечательном обстановке. Я отметил День Святого Патрика в Ирландии. Случился ТНТ-4 как новый канал, случилось вообще движение в телевидении. Мне прилетает огромная тачка и сносит всю мою. А это соревнование, что ли, было? У меня не было детей вообще, потом 2 сразу появилось. Так. Ну что, мы посчитали все голоса наших зрителей и смело поздравляем победителя. Между прочим, мы прочитали и все ваши истории. Да-да, у нас не бот лайки ставит, а я вот этими вот ручками. Классных было очень много, ребят. Выбрать было, правда, очень сложно, но мы таки сделали это. Вот имя нашего счастливчика. Поздравляем тебя, победитель. Свяжись с нами, у нас для тебя подарок. Ребят, я предлагаю перейти к нашей рубрике, которая называется «Я никогда не». В этой чаше есть некоторое количество фактов о вас, о нас, о всех здесь присутствующих. Ну, например, я никогда не выступал с сольным стендап-концертом. Если вдруг кто-то из вас выступал, хлоп, поед рюмочку отсюда. Да. Ирочка, А вот ты об мы этом достаем, вдруг открываем бумажку, случайно читаем, узнал? читаем вслух. А, это тоже надо было говорить, да. Читаем Читаем вслух. буквы, которые написаны на бумажке, да. Если ко мне это не относится, Да. я говорю «нет» и выпиваю. Нет. Тот, к кому относится, выпивает. Ты выпиваешь в Ты любом просто- случае. Спасибо! Вот и все. Почему я с самого детства фанатею Да, видишь, как от сразу? Джима Керри? Но это сейчас не важно. Давайте я начну. Ну, вдруг это поможет вам понять. Например, я никогда не видел НЛО. Тот, кто видел, пьет. Я не сомневалась. Мне кажется, мы не в равные условия поставлены. Сережа! Вкусненько, между прочим. Да, блин. А теперь я попрошу историю от вас. Где, что, какое? Но ты рассказывать просто я, выпил, конечно, это не буду. Это все было, это все реально, это было, ну, могу путаться в прошлом веке или в этом, но вот где-то на рубеже. Или в 18-м, непонятно. Ну я же... Ну, уже не царская Россия была, да? Уже совсем не так. 19-20-й? Чего ж там? Было это в местечке Рощино, это под Санкт-Петербургом, кто не знает. Знаем. Это в 80 километрах, где-то так приблизительно, плюс-минус. 76. Мы готовились к встрече Нового года. Собрались все накануне его, резали салаты, как положено, там, и так далее, ну и разминались, чтобы готовить организм к всевозможным возлияниям. То есть вливания были уже? Несколько домов, это дачи, мы на даче это отмечали, несколько домов наших друзей, знакомых. И мы сидим уже вечер, темно, естественно, и вдруг мы слышим за окном крик Лены Капицын на нашей подруге. Третье слово, Миш. И она кричит: идите сюда, выходите. Ну, мы думали, что-то случилось, там вдруг бандиты какие-то напали, хулиганы, еще что-нибудь, ну, какой-то нонсенс происходит. И все, вот нас было там 3-4 дома, все вывалились из этих домов, подбегаем к Лене, и она показывает наверх. Смотрите, говорит она. И мы поднимаем туда, вот нас человек, наверное, 15 в общей сложности было, мы задираем головы, и мы начинаем наблюдать вот эту фантасмагорию. Объект, находящийся крайне высоко. Ну, у нас был человек, который очень четко может там по каким-то физическим законам определять высоту. Он сказал, что это очень высоко. Прям так Как точно определил, да? Это очень высоко. Абсолютно точно. Очень высоко. Очень высоко, так. И это вот такая капля, большая, висящая, светящаяся, очень красивая и очень высоко, подчеркиваю. Подождите, пожалуйста, а вот сверху она такая же волосатая? Просто вопрос.
Это подробности, это не важно, Юр, потому что я расслабься, буду ты все равно выпьешь. все Не волнуйся, рассказывать. давай. Мы просто не хватит нам с вами времени физически. Вот, и все это продолжалось где-то минут 15, около 15, там, 12-15 минут, сейчас не ручаюсь, потому Ну, что много. мы как остолбенелые на это все наблюдали. И из этой капли висящей вдруг стали исходить всевозможные лучи под разные траектории, и нам устроили вот такую вот дискотеку. Вы танцевали, нет, кстати? Ребят, когда ты на это смотришь, танцевать не хочется, потому что ты абсолютно четко понимаешь, что происходит то, что не подвластно логике, твоему объяснению, ну и так далее. Выпить хочется просто. Я вот сейчас меня взволновало. А можно я задам несколько вопросов? Нет, просто, во-первых, Быстрый у меня такое ощущение, что я сейчас посмотрел канал РЕН-ТВ, знаешь? Прям настоящий, На протяжении классический. всего. Но я никогда не верю. Ну, то есть ты понимаешь, что тебе Капица... Я правильно услышал фамилию? Лена Капица, да. Капица. Да. Капица тебе сказала... Да. Уже Она смешно. родственница. Она родственница, да? Да. Не просто ей, а всем соседям. 3 Подожди, дома а это было задолго до Нового года? Это было за 2 дня где-то приблизительно. А, вы так рано 28-й, начали 29-й. Ну, мы выехали начали готовы. вы 25-го, да? Начали как приехали, а приехали накануне. Понятно, понятно. Нет, круто. Миш, я просто хочу сказать, что дело в том, что мы уже люди, закаленные. Ну, в нет боях. смысла врать, нет смысла. Мы уже Так, много согласен. новых годов встречали таким образом, поэтому нас Понимаю, из да, седла-то понимаю. не выбить. Поэтому... То есть эта капля оказалась НЛО. Стоп. Как она пропала? Ир, Там, пожалуйста. я же скажу, там была Пожалуйста, дискотека, нас там всех- были нас всех лучики, разводят, нас всех огонечки, разводят. которые на разных расстояниях Смотрите, гасли Ира, здесь, а потом Ира, они вот так, Ира, знаешь, я вот тебе висит рассказываю. капля, от капли, потом Сергей. раз, оно начинает летать вот сюда, вот, Это потом кошмар. еще увеличивается траектория. Слава Богу, сейчас что меня безумно позвали. красиво. Слава Богу, что меня позвали. Сейчас у меня ощущение, что Сергей, я прям на Сергей передаче сейчас «Очевидно и рассказывает невероятно». про НЛО. А Михаил сейчас с таким же уважительным взором, как человеку, как коллеге рассказывает. Ну, это же было под Новый год. Он, да. И вы что, реально пытаетесь сделать вид, что я не пойму, что вы говорите, что это реальное НЛО? А может Дай я быть, пожму тебе руку просто. Просто... Я заслужил. по-моему, Конечно, конечно. разговор зашел в тупик. А вы видели НЛО когда-нибудь, Михаил? Кроме Юрия? Я всем буду рассказывать, что я видел Юрия. Вот что я буду рассказывать людям. Однажды в баре видел Юру. И все будут Не собираться поверите. прям. И Да то, ладно! и Юра, то его Такая огромная выводили. капля, и Да. он ее выпил. И он прям взял и высосал ее всю. Стал под ней. И прям стоял неделю вот так. Ну вы говорите пока. Юр, а чё? ну, у нас есть правила определенные в нашей игре. Мне не то чтобы жалко. Мне не Ира, то чтобы жалко. no мой золотой. rules. Ты должен, знаешь как? No Ты должен rules. брать рюмку вот так и говорить: нет, не был, Согласен, нет. не участвовал. Молодец, Давайте, Юр. Юр, смотри, что есть. Держи отсюда. Выбирай скорее. Не пей, выбирай. Это Бери заешь, ручкой. заешь. А у тебя дети есть? Вот кроме вас Кроме сейчас нас нет. пока никого. Ну, потому что это очень хороший прием. Я своего, которому года 4, я его отвлекаю именно Очень таким хорошая вот образом. методика учить детей пить. Записывая. Слава Богу, что вы шутили это время, потому что мне было сложно читать. Ну давай, Пожалуйста, говори. попытайся. Но я справился. Давай-ка. Я никогда не был в гостях у Киркорова. Пропускаешь. Походу, да. Слава Богу, что я Ну ладно, я выпью. Слава Давайте, Богу, что Миша. я обнаглел и нарушил правила до этого. Да, я был в гостях у Киркорова. А Расскажите знаете эту что, по историю. этому поводу, уважая вас, как люди, Да. мы должны, наверное, выпить, потому что нам нелегко смириться с этим. Цвет настроения красный, давай. Да. Даже не чокаясь. Согласен. Не трать силы на Киркорова. чоканье. Да, давайте. А теперь, Юр, могу я попросить тебя об одном одолжении?
Просто послушать историю Миши. О, да. История Давай. очень короткая, кстати, Юр. Даже ты выдержишь ее. Однажды мы были в гостях у Киркорова. Как это произошло, я сейчас уже не помню. Почему-то мы поехали в гости. Была Татьяна, был там из ОСП ребята. Это было все в огромном доме Аллы Борисовны. Я помню, его уехала мама, да. Это был цветочный период, когда Филипп Бедросович и Алла Борисовна и Максима Галкина вообще рядом не было еще. Вообще. Они еще только думали, что Да, его завести. они даже да. не завели его еще. Вот, Жестоко. Ну, еще ключика не было. и, короче говоря, это был период, когда Филипп Бедросович готовил к выпуску, он был продюсером мюзикла «Чикаго», который ставили здесь американские продюсеры, да. И вот эти американские продюсеры, какая-то гопота всякая, вот эта шоу-бизнесовая, собралась все, и все начали бухать, что-то такое. И кто-то привез траву. Я не помню, Враги, кто. какие-то враги. Явно американцы, наверняка. Ну кто, мы же не курим сами траву. И у него, я помню несколько моментов. У него, что меня поразило, охрана у Аллы Борисовны там на этой, вот, она была одета в форму нью-йоркских шерифов. Вау! Да, они прям ходили в таких вот восьмиугольных шапках. Это еще таких, те да. времена, когда они пончиками могли из корня. спросить тебя И так- не ваши документы, а стимарол. Да, да, И вот они, и мы, значит, пошли в какой-то сарай какой-то, и там курнули травы. После которой мы сели за огромный стол, и нас, конечно, пробило на еду. А в этот момент Филипп Бедросович посадил рядом с собой 3 репортеров, которых он привез, собственно, для этого, и начал рассказывать им о своей жизни. О том, как он шел к шоу-бизнесу, как он преодолевал препятствия. И я вот сидел прям перед ним, и вот так вот прям из этих вот прям тарелок капусту, какой-то холодец, и он на меня смотрел. И я понимал, и я ничего не понимал в тот момент. Мне казалось, что я с удовольствием прям слушаю рассказ Филиппа Бедросовича. Вот. А потом мне захотелось спать после этого. И я пошел и лег в одну из 180 комнат в этом огромном... Да. 1000 наложниц же! И разбудил меня Филипп Бедросович, который сказал, это постель американского продюсера. И вот на этом все закончилось. У меня вопрос. Да. Выйти? Что? Да. Давай. Не надейся. Давай, Юр. У меня вопрос. Почему мы, молодые интернет-звезды, стесняемся про такое рассказывать? А вот Ты что-то стесняешься, Юра? Да вот это какой-то странный Это сейчас что за поступок. кокетство? Это кто такой Это- стеснительный это пришел? я. А то есть мой кумир детства только что сказал, что он накурился? Юр, я объясню тебе. Мне надо о чем-то рассказывать людям. А тебе, Юр, не надо, потому что вся твоя жизнь нарисована на тебе, понимаешь? Ее можно... Победа! Да. Ребят, Вы понимаете, почему Михаил Шац... Ты моя радость, Господи Боже мой. Потом дашь мне эту фотку, ладно? хорошо. Спасибо. Мы фотографируем, кстати, Да. мы не снимаем. Ребят, раз уж такой камин-аут сейчас был, я тоже просто, чтобы соответствовать. Первый раз в жизни своей я накурилась. С кем из присутствующих, как вы думаете? Из присутствующих? Сережа! Я? Да! Вау! Я курю, ребят. Я с Ирой, мы как-то с ней встретились. Жена смотрит, а то сейчас... Если позволите, я Ребят. расскажу. Мы выступали, да. Почему вас так удивляет, что Дружко курил? Я же говорю, мы все как-то встретились с Почему? Ирой. Я не понимаю. Я говорю, Ир, пойдем покурим, говорю я ей. Мы пошли и покурили. А я шла в библиотеку на секунду. Я вообще земли не касалась, шла. Я На не крыльях. могу понять... Не, одного. это дело не в том, что я из города Казахстана родом, понимаете? И Чуйская долина у нас проходит совсем там недалеко. чтоб вы понимали. Не обращайте на это внимания. Это чтобы- чистой воды совпадение. Сережу перепутали с Так, травой и чтобы вы доставили понимали, в Москву. город... Казахстан это не город. Давайте так. Я упрощаю как раз для интернет-зрителей, не чтобы надо они понимали, о чем упрощать. идет Я речь. что-то понять не могу. Я просто... То есть не надо. Давай, Юр. Я что-то заводиться начинаю. Мы здесь, чтобы объяснить То есть все, что из ты не меня понимаешь. делают алкоголика, Так. а вы все укурки вообще? А нас, заметь, Это как... что за дела-то? подожди, заметь, как Идите вы нафиг. Заметь, как Нет, четко всё, подобраны гости в передаче, а? Ни одного пустого человека. Ни одного пустого места. А, е!
относятся. Факт? Факт. Неуважительно к ним относятся. У нас, кстати, не хватает реквизита уже, видите? Я еще Плохо вам? никогда так быстро коктейли не готовил. Я этой сделаю передаче. коэффициент Юры, знаешь? По шкале от, По шкале от 1 От 0 до Юры. От Да. 0 нет, 0 там нет в этой шкале. Этот человек никогда быстро так коктейли не готовил, и его не было здесь 40 минут. И стоят, блядь, налитые просто красные стопочки. Никогда в жизни так быстро не готовил. И мы такие представляем картину, как человек. А я вообще не быстрый, это факт. Юр, а ты знаешь, что вот этот нахуй вот... быстрый бармен в жизни, блядь. О, Юр, а ты вот этот лишний. вот скетч про животных, который ты сейчас показал, очень смешной. Ты его закрепи. Ты его на концертах Юр, используй. ну так его невежливо. Согласен. Нет, Конечно. нормально, Но нормально. подожди, это актерское. Это актерское. Это вообще чисто так. Меня сейчас по-актерски подъебали, по-актерски получили. Хорошо, ладно, я в актерском вашем не разбираюсь. Да. У Давай, нас у Юрка. актеров так вообще. О! Юрка, молодец. Давай, я Вся тебе, посуда я чистая, тебе даже приготовил второе. Суп ты съел, теперь второе. Давай. Охрану звать или нет? Нет, еще рано. Я понял. Охрана будет бухать с ним, мне кажется, не надо. Не надо. Ребята, это, знаете, это тот момент, когда твой кумир прирастает в того чувака и говорит: слышь, ты чё нахуй? Слышь, ты чё нахуй делаешь? Ты ебать нахуй. Супер, Юр, молодец. Ну, это я про старых говорил. Я-то так не Нет, думаю. это очень точное подмечание, очень. Пришел один, уйду с другом. Хорошо. И с врагом. Давайте продолжим. Все сцены с Юрой вырежут, а нас покажут. Вообще, в какой-то момент становится обидно. Юр, Я никогда не терялся в национальном парке. Что ж ты будешь делать? Да почему же я все время пью-то? Я терялся в национальном парке Ну, вы, если что, Какой меня национальности? зовите, я всегда рядом. в Америке. Там есть национальный парк, если что. Однажды мы В котором, пошли... я полагаю, можно потеряться. Там можно потеряться, да. Мы потерялись с сыном. Мы пошли по... Это секвойя парк такой в Калифорнии есть. Мы пошли смотреть секвойи, как ты понимаешь. Что, в общем, логично. Удивительно, согласись. да, для этого парка. Да, мы пришли к секвойям, посмотрели их, а потом пришли к остановке автобуса, который был недалеко от секвой, и поняли, что последний автобус уже ушел. Также ушли все люди почему-то. Вот, мы И стали секвойи тоже искать закончили рабочий день. автобусы и людей. И шли 25 километров пешком к гостинице. Дома нас ждала Татьяна, жена, и мать, соответственно. Вот. А ждала она нас за столом, выпивая Накрытым вино. Да, и там было еще рейнджерами приготовлено... и картой. Да, она позвонила рейнджерам. Серьезно? Да, рейнджеры сказали: сейчас искать рано, сказали рейнджеры. Пожалуйста, мы пожалуйста, можно уточнение? Ну, пожалуйста. Пожалуйста. Просто, ну, я вот представляю, вот потерянные вы. Я Да. вас представляю. Так. Вы с сыном идете Да. вдоль секвой. Нет, вдоль дороги. Ну, неважно, Да. дороги. Вот это красивые американские дороги. Так. А где-то там сидит Татьяна. Сейчас ты очень точно идешь по сценарию. По рассказу, да. Пьет вино. И такая: а где же мои мальчики? Скажи, а разве я после этого- просил пересказать то, что я рассказал? Нет, дальше идет история. Да. Как-то почувствовал, что Алло! надо, да. Hello! Простите. Help me! My boys! Fuck off! Потерялись! Теперь я понял, кто переводит английское кино. Да, я теперь понял. Ну, хорошо. И вдруг. Просто что для нас рейнджеры, а для вас? Вот в чем вопрос. Что для меня Что для вас? Не, вопрос не в этом. Что для нас рейнджеры? Просто появляются ребята с плетками. Да, на конях. Отгоняют Медведева, который... Вот таких шляпах и все Чак Норрисы. Да. Татьяна, сейчас мы найдем ваших мальчиков, и их 25 штук. Нет, 25 штук Чак Норриса. Юр, момент.
Там чуть-чуть неправильно в истории, потому что рейнджеры, они сказали, не сейчас мы найдем ваших мальчиков, а пока рано искать. И вот на этом мы прекратили слушать Мишу. Твоя история хуже, чем моя. Да. Но Она не моя. Юрка-то зашел дальше уже. У него зрение-то ого-го, он видит Я вперед. просто представил Да. Татьяну и Да. Чак Норрисов. Да, и что? И одиноких мальчиков. И что, тебе не нравится сочетание Татьяны и Чака Норриса? Объясни мне. Вообще я никогда в жизни не позволю себе подумать про такое, потому что единственное сочетание в жизни Татьяны с кем-то – это вы. А что, я не похож на Чака Норриса, ты хочешь сказать? Похоже, поэтому все Чак Норрисы мира, пожалуйста, будьте с Татьяной, чтобы Михаил был доволен. Я себя закапываю, по-моему. Да ладно! Погнали! Подожди, стоп. То есть ты хочешь сказать, что тебе кажется, что ты себя еще не закопал? Хорошо. Идем дальше. Да, у меня... Да. Ну и, собственно, история Вы закончилась. нашлись? Мы нашлись, да. Мы прошли 25 километров. Это много, мне кажется. Мы пришли, нас ждал холодный стейк И вот такие и игры. 25 Чаков Норрисов, которые сказали, мы так и знали. что вы найдете». No. Они сказали, I knew it. Да. Приблизительно так Thanks. они и сказали. Да. Thanks. Ну, в общем, I know вкратце, English. и Юрка все знает. Я даже нет смысла I рассказывать. knew it. А сколько было лет ребенку в этот момент? Ребенку в этот момент было 16 лет. На А, ты просто 25 видно. километров меньше. Вот как-то так. Ну вы не столько лет... Мы не столько лет шли, да. Когда вы отдать хорошо, да. Я на самом деле хотела сказать, Юра, у тебя же тоже есть дочка, да? Да. Я сейчас... Мы нашли ее. Нет, я просто знаю, что не только у Миши была вот такая проблема с детем, у тебя же тоже была У проблема... меня вообще нет проблем с детем. Правда? А расскажи про Подожди, роддом. вернее, это хорошая штука. Подожди, вот тебе я другую принес. Это мне. Иди сюда. Не трожь. Дай сюда. Дай сюда, сказал. Нет! А знаешь, забери теперь. Да? Он очень Слушай, жадный. а нас как вы очень. находите людей на программу? Мне прямо интересно. Ну, не знаешь, как смотрят. Вот смотри. Смотри, креативный продакшн говорит. Вот у нас А он есть знает, как мы Михаил находим. Шац. Да. Вот что рядом с ним будет смотреться дебильно. И ты думаешь... По-любому. То есть ты думаешь, что тебя долго искали, да? По-любому. Не говорю. По-любому елка, Он- но она он не не думает, он согласится. Кто еще играет музыку? Еще АТЛ. Ну давай, И на смотри, 6-й дебил. день мы доходим Бэкхедерс. до... Подожди, а это же все актеры. Давай еще и дружку возьмем. Все, вот как-то так. Очень хорошо рассказал. Молодец. Юр, вопрос. Насколько я знаю, была не маленькая проблема в роддоме, когда ты пришел забирать своих девчонок. Не, когда я пришел забирать, проблем не было. Была проблема, когда моя жена там что-то залежалась. Не была проблема, когда тебе передавали кулек с ребенком. Да нет, там не было проблемы. Тут Нам рассказала жена, что была. не надо про это. Сейчас вечер испортишь. Почему? Сейчас испортишь вечер. Короче, Юра взял кулек вверх ногами. Я же сказал, вечер испортишь. Серьезно, правда, у тебя великая жена, она великая женщина. Смешная Ань. история. Смешная история. Моя, в общем, ждала, пока она родит. В итоге, когда вот-вот она должна родить, это было 10 ноября, правда, родила она 26-го. Это же день милиции. 10-е. Да. Да. 10-е, да. Заминировали роддом. И она... Я даже знаю, кто это сделал. Мне Господи, еще разок. Да ты моя умница. Ну, хороший парень. И вот, смешно. Бля, ну это смешно, пиздец. Да. И, короче, и моя говорит, мы с 3-го этажа, как Ой. а при заминировании лифтами пользоваться нельзя. Она говорит, мы как, блядь, пингвины. Вот так с 3-го этажа. Это ты сейчас цитируешь жену, да? Да. Спускаются по лестнице, а наверх бежит спецназ. А у них день милиции. И моя-то с театральным образованием. Вот так. С праздником, мальчики. И повыносили всех, и люди на улицах начали рожать. Причем прохожие. Вообще левые люди, да.
Сломал! Сломал сжаться! Я сломал сжаться! Да! Сжат заржал! Да! Да пошли вы все! Старый Шат заржал над моей шуткой! Пошел ты нахуй! Ну так вот. Да. Ну что ж. А мне подсказывают, мне, что надо продолжить, а я не знаю, как. А знаешь, что это. самое забавное? Оу, самое забавное еще есть, давай. Да, теперь Это была грустная часть истории. Нет, сейчас грустно Давай, начинается. давай. Больница, в которой моя дочка родилась, называется Елизаветинская. И дочка мою Лиза. зовут Елизавета. Как трогательно. Так эту больницу закрыли? Какого хуя? Вся история. Вот эта часть лишняя. Вот это да! Было... Так хорошо закончилось, все обосрал. Это внутреннее протестное настроение. Ребята, Ну, просто так. У меня осталась одна бумажка. Да и хуй ты с ней. Если тебе... Итак, наша рубрика «Да и хуй ты с ней». Давай. Так. Оу, Юрка, если ты ничем не занят в ближайшие Это несколько очень секунд... неприлично смотрится. Давай. Давай. Да насрать! А у меня выбора нет. Да. У нас тоже. Я не умею читать по-русски. Юр, нет. давай не кочевряжься У уже, меня никогда не было проблем из-за шавермы. Что? Было. Была у меня проблема за шавермой, и, блядь, нихуй. Не маленькая. Ну-ка. Короче, представь такую ситуацию. Мы приезжаем, к нашему метро, мосты разводятся в Питере. Ну и чуть До сих пор? подпитые, по всему. Да. Вас давно не было дома. Ну да, Они до сих пор. недели две. Сережа, только инопланетяне вернули. Давай. Короче, рассказывай. Да, блядь, ты перестаньте издеваться надо мной. В общем, мы, так знаете, что-то подпили, все толпой, идем так гуляем, переходим Литейный мост. Причем это вот так как раз с А он разведен, да? Он разведен, они переходят, да. Так, все, вы будете слушать Да историю? слушаем мы тебя. Извини нас, давай. пожалуйста, извини, что перебили. Давай. Да. Переходим Литейный мост и подходим к Финляндскому вокзалу. И там рядом есть офигенская шаверма. Мы подходим к ней, берем шаверму, все. И мы что-то не учли, что мы подпитые, и рядом дофига людей, которые в этой шаверме работают. У них, видимо, какая-то тусища или чё. И вдруг ни с того ни с сего, пока мы стоим, ловим такси, мне в задницу прилетает удар просто с ноги. И стоит человек шавермовской нации какой-то, я не знаю, как сказать. Фин. Финляндский же вокзал, да. Конечно. Да. Господи, Ну а что, все ж твою понятно, мать! да? Чего ты молчишь? И вдруг мне говорит, что вы здесь делаете? И знаешь, что сделали мы? Я догадываюсь. Ну-ка расскажи, Нет, расскажи. я вашу просто, версию. давай, ты расскажешь, а я Нет. скажу да или нет. Мы сказали следующее. Брат, зачем ты так? Миша, а ты что думал? Я так и думал. Так и думал. В итоге он бухал со мной в моей тату-студии до 7 утра. А, так у тебя тату-студия. А, так у тебя тату-студия, это реклама, что ли? Да! Арсенальная улица, дом 7, бэкстейдж, тату-студия, Санкт-Петербург. Говно. Сам ты такой! Сам ты такой! Если у тебя нет такой студии, как на Арсенальной улице, дом 7. Сделаешь татуху какую-нибудь? Сделаешь татуху? Миша, сделаешь татуху? Чего? Сделаешь себе татуху шац. О? Шац. Где напишешь? Зачем? У тебя же все равно, раз тебе не все равно, что писать вообще? Зачем я так сделаю? Это не просто же все, это же, наверное... Есть смысл, ты думаешь? Конечно. Ну, если он сейчас попросит, то сделаем. Вот при всех попросит в камеру, сделаем. Миш, Куда попросить надо? Когда я буду в камере, я и попрошу. Давай так.
Ладно, хорошо, ходи без татухи. Ребят, Я еще и лохом остался. Я хожу без татухи, которую не делаю на Арсенальной 7. А знаете, кто, в свою очередь, блядь, был чуть умнее? Блин, пожалуйста, ну не надо, ну не обязательно. Отлично. Поперечный, пошел ты в жопу со своими советами, ясно? Вот в эту Пожалуйста, конкретную жопу. Не, ну подумайте, всё, теперь подумайте я- о своем будущем. Да. Там я так, Вы же не я видите. мельком заметила, есть одна свободная площадка. Вы же не вечны. Какая площадка? Вы же не вечны. Ты называешь это площадкой? Площадки Рекламная бывают- конструкция, так Бывают сказать. площадки Твою детские. мать! Ой. Юр, это успех. Если позвольте, Зато у нас есть теперь плакат, который будет рекламировать нашу программу. Ну задумайтесь, вы же не вечны. Я когда посмотрел, я сразу задумался, поверь мне. Юра, можешь сделать на второй? На второй можешь сделать бар в большом городе? Юр. Ну, сука, ну это смешно. Ну да. Ебать, это смешно. Слушай, очень круто. Мне очень нужен такой человек, как ты. Я буду шутить, а ты Он- будешь он- говорить, не-не-не. ебать, это смешно. Он вас погубит. И тогда Он вас и погубит. люди будут смеяться. Он вас понимаешь? погубит. Кто? В Гриффина, ну этот гондон. Сейчас Оу, я немного, оу, человек. я просто сейчас отчет. Он не мог сказать я местоимение. Понятно все. Ну ладно. А ладно. Ребята, Ребят, принесите мне, пожалуйста, побольше виски. Я- Пожалуйста, потому что человеку тяжело. Да. Макс, как будто Юре вот столько неси. Нет. Нет, ну, Не так пол Юры, сделай мне. Блять, я стал единицей, ебать. Единица измерения. Друзья, если позволите продолжить, это будет финал будет. Ты сейчас просто говори, Юра, можно я продолжу? И все. Да. Перестаньте, ну чё вы? Да все нормально. Юр, ты видишь, мы тебя любим. Сука. Спасибо. Ребята, милые, такая тема. У меня никогда не было проблем с ДПС. Ну, я думаю, у всех были проблемы с ДПС. Кстати, У да. всех были проблемы с ДПС, но у меня были очень добрые истории, на самом деле. Да? У меня есть одна самая добрая история моих отношений с ДПС, Я которая выкидывалась. говорит о силе шутки. Я уже смеюсь, Еще когда- твою мать! Потерпи. Когда Ой, простите, еще вашу мать. я давно не езжу пьяным за рулем, это правда. Я, наверное, уже больше лет, лет 19, наверное, не езжу уже совсем. А сколько до этого ездили? А до этого ездил, лет 7 я 605, гонял там соответственно. где-то. Ну да. и мразь же вы. Я и перестал вас любить. Ну, было дело. Что ж, Я и перестал любить. Мое поле открыто. может быть, это к лучшему, кстати. Так Юр, вот, одну секунду. Вот ты сейчас очень правильно себя ведешь. Мы пока послушаем историю. Пожалуйста. Я не люблю возьму его на человека, себя. который 7 лет ездил за рулем пьяным. Вот вы. нет, ну я не все Почему? 7 лет. Прекрасный актер, Я хороший иногда человек. трезвел. Юра. С хорошим юмором. Я тебя прошу. Ладно. В общем, ехали мы с Татьяной. Она тоже была, кстати, не трезвая, но она была не за рулем. Не надо, обычное не дело. надо ей прикрываться. Но пьяный ты был, признайся. Юр, мы с тобой договаривались. Послушай, у тебя нет принципов. Справедливо. И чё? Ты только что показал людям жопу. И чего вы от меня хотите? Не надо ей Заметьте, прикрываться. Вот что, Юр. Извини, вы показали людям жопу, да. Тот-то же. Так вот, ехали мы с Татьяной, и это было где-то там в районе станции метро «Динамо». В общем, останавливает меня ДПСник. Полиционер, ага. ДПСник. И он подходит ко мне, я останавливаю машину, опускаю стекло. Он подходит ко мне и говорит там, лейтенант Иванов, операция «Трезвый водитель». И я ему честно говорю, провалилась ваша операция. И после этого он меня отпустил. Вот, собственно, Да, вся верно. история, да. Нет, я вообще хочу поднять тост, потому что последние лет 10, как минимум, у меня нет проблем с ДПС. Спасибо вам, ребята. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить вас за то, что Почему вы он меня очень оказался часто умнее нас всех? узнаете. Потому что он умнее нас И всех. не сразу, правда, но
это к вам придет, и поэтому, пользуясь случаем, хочу передать вам всем привет и вашим семьям, пожелать всего самого доброго и наилучшего. Будьте здоровы, дорогие мои. Тебя что, прав лишили? Нет, Просто ты такой искренний. но могут. Господи. Ой, как трогательно. Молодец, Сереж. Сереж. Молодец, как ты адаптировал нашу программу. Негодяй. Негодяй вы, Сергей. Чуть-чуть на Взяли все наши минусы и сделали своим плюсом. Возможность спеть. Это ли не чудо?